96 год, да, и, бизнес и СМИ поддержали Ельцина практически все без исключения. И кто-то говорит, что бизнес, естественно, понимал, что если придут коммунисты, то никакого бизнеса, больше не будет. СМИ понимали, что не может быть свободы слова, если вдруг все вернется. Поэтому они все это делали просто потому, что, так сказать, их интересы совпали с интересами власти. А кто-то говорит, что, ну, конечно, и это тоже, но у бизнеса было понимание, что за все это, за помощь с выборами они получат там подарки, поблажки, контракты и так далее. Как вы считаете, что на самом деле происходило? Ну, как всегда, все сложно. Но мне все-таки кажется, что в первую очередь, если говорить о моих коллегах, о СМИ, просто элементарный страх, что мы лишимся нашей профессии, что все вернется в Советский Союз. Собственно говоря, кандидат Зюганов, да и кандидат Лебедь этого не скрывали. И говорили, что медиа надо к ногтю, к ноге. Все вспоминали позицию нашу по поводу Чеченской войны, когда, скажем, мы, «Эхо Москвы», относились к этой войне, скажем, скептически, это мягко говоря, или НТВ то же самое. Поэтому все-таки мне кажется, что в основе у журналистов и у главных редакторов лежало ощущение страха победы, реванша и лишения права на профессию. Во всяком случае, я думаю, это главное. Заставить тысячи людей, почувствовавших свободу только-только, 5-6 лет, а журналисты – это свободная профессия, вернуться туда-назад, я бы сказал, что это был испуг в широком смысле этого слова. Особенно это касалось тех журналистов, которые работали в советское время в журналистике. Меня Бог миловал, я пришел только в перестройку. У меня такого страха не было. Конечно, это было. А что касается симпатий, то, конечно, Ельцин был симпатичнее, чем Зюганов. Но очень многие журналисты поддерживали Лебедя. И это было слышно и видно в эфире. Он импонировал. Генерал, простой парень, рубаха. И поэтому говорить о том, что медиа все стояли на стороне Ельцина, особенно перед первым туром, или, скажем, не надо забывать Явлинского, очень много столичных журналистов симпатизировало Явлинскому. Но во втором туре, конечно, черно-белое, Зюганов-Ельцин, конечно, 90% столичных журналистов была на стороне, безусловно, Ельцина. А вот провинциальные журналисты, провинциальные медиа, они поддерживали Зюганова. Не надо упрощать. Это период революции, период турбулентности, когда люди боялись вернуться в старое. Мне кажется, что в основе было это. И потом посулов журналистам же не было. Были посулы бизнесу наверняка. Вы поддержите, а там посмотрим. Но медиа не было посулов. Никакие посулы. Что мог дать нам Ельцин? Что мог отнять Зюганов? Мы понимали. А что нам мог дать Ельцин, кроме той свободы, которую нам, кстати, дал Горбачев? Ничего. Скажите, а насколько реально была вот эта вот опасность возвращения коммунистов? Это были, как вот многие говорят, это были травоядные коммунисты, ничего они уже не могли, и если бы мы их пустили, то если бы мы не использовали какой-то административный рычаг, то Россия, может быть, плавно бы перешла в какое-то более нормальное демократическое состояние. Ну, вы хотите превратить меня в шамана, я не вижу бубен, я не могу предугадать. Да, я бубен побить, может быть, тогда. Смотрите, в первом туре одинаковые, просто говоря, 35-32. У Ельцина 35, у Зюганова 32%. То есть мы понимали, что реванш возможен. Риторика Зюганова, да, декларация Зюганова, она была очень ясно видна. Назад в СССР. Но не надо забывать, что только-только закончился не августовский, а октябрьские события 93-го года. 3 года – это ничто. Все помнили вооруженных снайперов, баррикады на Садовом кольце, людей, захвативших СЭФ, людей, штурмовавших Останкино. Это все были люди, которые клялись в верности Советскому Союзу. Никто не хотел повторений. Поэтому, может быть, они были и травоядные, но в 93-м году еще они были вполне себе плотоядные. И мы все это помнили, и никто не хотел повтора. Вот это важно понимать, все уже забыли и разделяют 93-й здесь, 96-й. Это те же самые люди. Это те же самые люди, это важно понимать. Поэтому насчет травоядности это можно гадать, но я бы поспорил. Гайдар говорил, что он считал, что ему в первый же день пустили бы пулю в лоб. Ну, был список, это было известно в 93-м, да, и в этом списке были действительно члены правительства,
на арест, на интернирование, а может быть и не только. А какие списки были в 1996 году, мы тоже не очень хорошо знаем. Но то, что президенту Зюганову нужно было опираться на наиболее мракобесные, не только коммунистические, но и националистические слои, как это было в 1993-м, как это делал Рудской, это абсолютно очевидно. Ну, во всяком случае, в Москве это было видно. И в Москве страх 93-го вернулся в 96-м. А насколько вы считаете, вот эти выборы 96-го года были, условно говоря, честными? Ну, смотрите, а вот честными, химически честными, это как-то сомнительно на самом деле. Но, например, административный ресурс осуществлялся не к избирателям, а к руководителям регионов. И мы видим, как, скажем, по-моему, в Поволжье, в национальных республиках, сначала Зюганов очень серьезно опережал Ельцина, а во втором туре Ельцин опередил Зюганова. Но это не потому, что неправильно считали, это потому, что местные власти вывели бюджетников голосовать за Ельцина. И, конечно, это было. И, безусловно, но все-таки разрыв был большой. Это не был разрыв в 1 миллион голосов. И, конечно, то, что Лебедь поддержал и как бы призвал своих избирателей отдать голоса Ельцину, и что Явлинский не призвал своих избирателей отдать голоса Зюганову, и избиратели Явлинского тоже отдали голоса Ельцину. Я думаю, что в итоге математически все равно бы Ельцин победил. А как это происходило на Эхе? Как вы это освещали? Ой, на Эхе это было очень сложно, потому что тогда мы буквально считали минуты принципиально, сколько мы даем сторонникам Зюганова и сколько даем сторонникам Ельцина. У нас сидели люди, которые говорят, вот у нас тут на 3 минуты в неделю Ельцина меньше, надо дать еще 3 минуты сторонникам Ельцина. У нас Зюганов был чаще, чем он бывал там, где бы то ни было. Мы пытались построить такой, несмотря на то, что, безусловно, редакция поддерживала Ельцина, тем не менее, давать слово его противникам для нас была такой истории чести, и мы даже попали в доклад ОБСЕ как единственная электронная медиа, которая пытала выдержать баланс. Но для нас это была не политическая, а профессиональная задача, на самом деле, для руководства радиостанции. Но было сложно, потому что журналисты сами все время хотели выступить за Ельцина. И именно тогда мы вернулись на Эхе к теме о том, что журналист не имеет, по нашему уставу, не имеет права принимать участие в политических кампаниях за или против кого бы то ни было. И эта формула в уставе, она до сих пор сохранилась. И я, как тогда директор информационной службы, за этим очень внимательно следил. Потому что мы понимали, что выборы пройдут, а нам дальше жить. И с тех пор мы вот эту норму, уставную норму, мы ее поддерживаем, и я ее придерживаюсь. А вот такое отношение к профессиональной этике журналистской, вы считаете, оно было в то время более сильным, чем, ну, скажем, сейчас? Я не говорю про федеральный канал, там все понятно. Ну, смотрите, во-первых, я не верю в профессиональную этику. Я верю в правила, которые устанавливаются редакцией из согласия журналистов. И наш устав, он был принят собранием журналистов. Есть редакции, которые там позволяют себе что-то одно, а «Эхо Москвы» позволяет себе что-то другое. То есть профессиональная этика – это то, что редакция считает профессиональной этикой. И не было никогда общей профессиональной этики. Были редакции, которые просто занимали позицию в пользу одного или другого кандидата. Я подчеркну, одного или другого. Особенно в провинции очень много было газет коммунистических, националистических, да, и редакции занимали такую позицию. Были редакции, которые занимались совсем другим и даже выпускали дополнительные издания. Газета «Не дай бог», как известно, выпускалась редакцией «Коммерсанта». Я это не очень хорошо понимаю. Я считаю, что редакция, и мы с тех пор так и держимся, редакция должна быть профессиональной. Да? Наши слушатели люди разных политических и этических воззрений. И поэтому, может быть, это немножко искусственная история, но лучше пусть она будет искусственной, чем ее не будет. И вот 96-й год – это был, конечно, первый вызов нашему профессиональному чувству редакции «Эхо Москвы». И у нас, конечно, мы оступались и ломали ноги себе в этом, но по-прежнему все время проговариваем, что политическая равноудаленность
от Путина и Навального, от Ельцина и Зюганова должна была быть, даже искусственно декларируемая. Наши слушатели должны знать, что мы делаем все или стараемся делать все, чтобы они объективно получили весь набор мнений. Но это сложная работа в современном мире, и тогда это был первый вызов. Тогда мы не были к этому готовы. А вы в тот момент чувствовали какое-то давление со стороны властей? О, нет, совсем. «Эхо Москвы», я думаю, что это не в нас дело. «Эхо Москвы» электорально была нюль. Собственно, и сейчас электорально нюль. «Эхо Москвы» – это радио влияния, которое слушают люди, принимающие решения, которые слушает истеблишмент, которые слушает интеллигенция, которая уже на 80% сформировала свою точку зрения. И наше дело сеять скепсис, сеять сомнения, смущать умы, давая полноту информации, полноту мнений. Да? И вот, собственно, с этого момента мы и продолжаем это делать. Поэтому на нас не сильно обращали внимание. Ни разу за эту кампанию нам не позвонил господин Гусинский, который был уже тогда владельцем контрольного пакета, или представитель администрации. Наоборот, мы бегали за ними, мои журналисты бегали за администрацией Ельцина, за Зюганова, с тем, чтобы затащить их в эфир. Я помню, тяжелейшим образом затащили Чубайса тогда в эфир, который говорил: да, маленькая радиостанция, да, знаменитая, да, но все понятно, нам нужны массы, нам нужны миллионы, а вы с вашими там 500 000 в Москве, вы нам зачем? Поэтому мы счастливо избежали давления, может быть, это случайно, потому что, конечно, в основном борьба шла за телевидение. Но нам повезло. А вообще ситуация в обществе была такова, что реально было такое давление? То есть у власти были силы, чтобы давить на прессу? Или пресса была уже реально самостоятельной силой? И... Но смотрите, что такое давить в данном случае? Давили же не на журналистов, а давили на владельцев. А владельцы у нас были, с одной стороны, у нас было государство, это ВГТРК, и, соответственно, оно тогда, Второй канал, оно принадлежало, собственно, государству. Что на них давить, им давали команды. Значит, ОРТ, я, честно говоря, даже не помню, НТВ наверняка встречались с Гусинским, и надо напомнить, что второй человек в нашем холдинге, Игорь Малашенко, он был членом штаба Ельцина, да, и ему это не нравилось, мне это тоже не нравилось, и я это говорил, что даже если там НТВ поддерживает одну сторону, негоже руководству медиа быть в штабе. На что мне говорили, что ты ничего не понимаешь, придет Зиганов, нас всех убьют, выгонят, расстроят. Ну, я остался при своем непонимании. Но, тем не менее, безусловно, чего было давить, когда Малашенко, второй человек в «Медиамосте», принимал решения там и здесь. Они были одинаковые. Но, повторяю, к медиа, к радио, Малашенко вообще не слушал радио это, и Гусинский, это большое счастье. Вообще не слушал, да, ну просто вот такой алмаз в короне для других. Поэтому нам повезло. Нам не пришлось принимать решение, соглашаться или отказываться. Во всяком случае, нам еще повезло, что у нас в этот момент не было главного редактора, Сергей Корзун уже ушел, а новый редактор появится через 2 года. Поэтому кому звонить-то? Кому звонить-то? Корреспондентам? То есть не было даже канала случайно, через который там владельцы могли давить. На что давить? Зачем давить? Там, я себе представляю, кому надо позвонить, не пускайте Зюганова в эфир. Я себе даже представить это не могу, как технологически это можно было сделать. Нам повезло, да. Нам повезло, что мы не должны были принимать решения за одну и другую сторону, а сами мы добровольно и не хотели принимать такого решения. Но Малашенко при этом не просто участвовал. Не Он просто был участвовал. прям ключевой фигурой в этой аналитической группе. Да. А расскажите про то, как НТВ вписалась по полной программе в избирательную кампанию. Ну и, собственно говоря, Березовский тоже. Ну, вы знаете, я точно могу только как зритель говорить, потому что я не участвовал в никаких в 96-м году. Повторяю, у нас не было главного редактора, я был директором информационной службы. Мы, конечно, видели, как и Первый канал, и Второй канал, и НТВ, Четвертый канал вписались за Ельцина. Мы, конечно, это видели. Но маленькие медиамоста, включая, кстати, журнал «Итоги» Сергея Пархоменко и нас, да, мы от этого, нас не звали ни на какие совещания. Я говорю, нам повезло. Мы не соучастники, мы наблюдатели. Вот. Конечно, телевидение включилось за Ельцина. Но я повторю, что в базе этого, на мой взгляд,
теперь можно об этом спокойно рассуждать и вспоминать, лежало не административное давление, а лежало понимание и журналистских коллективов, и руководства каналов, что с приходом Зюганова все закончится для них. Вот все закончится. Называйте это страхом, называйте это защитой своих профессиональных интересов, да, как шахтеры, у них же есть профессиональный интерес. Когда кто-нибудь из политиков говорит, я за то, чтобы закрыть шахты, они против него будут голосовать. Так вот, Зюганов говорил, я за то, чтобы закрыть шахты, то есть закрыть свободное телевидение. Ну так что ты хочешь, парень? Да? Поэтому мне кажется, что все-таки в базовой истории это объективная картина. Хотя не профессиональная, но объективная. Ну, во многих журналистских уставах, там в той же хартии журналистов, да, говорится, что журналист перестает быть журналистом, когда берет в руки оружие. Это хартию писали мы, в том числе писал Сергей Пархоменко, и эта хартия является частью устава «Эхо Москвы». А тут в прямом смысле слова оружия не было, но журналисты встали на одну из сторон, абсолютно откровенно, воевали на одной из сторон. Не получилось ли так, что российские СМИ, которые, в общем, достойно себя вели в предыдущие 5 лет, потеряли себя в этот момент, и эта ситуация привела к тому Мочилову там 98-99 года, да, и впоследствии к тому, что происходит сейчас? Это очень упрощенный взгляд. Но мы знаем, извините меня, что в любой стране редакции могут принимать, в самой демократической стране, принимать решение поддержать одного или того кандидата. Когда там Вашингтон-Пост в своей редакционной статье пишет, мы поддерживаем кандидата-республиканца, предают ли они свою профессию? Это такой вопрос гносеологический, я бы сказал, потому что существует масса других редакций. Но не нравится Вашингтон-Пост с республиканцами, читайте Нью-Йорк Таймс с демократами. И вообще химически объективных не бывает с медиа по простой причине. Их делают люди, а люди субъективны. Все. Поэтому редакция имеет право на политическую позицию. Я противник этой истории. Еще раз, я, как главный редактор «Эхо Москвы», мы противники истории принятия. Но это наше видение. Есть различные видения, пусть они будут. Я совершенно к этому отношусь спокойно. Значит, когда журналисты потеряли свою девственность, в смысле независимости, я вам скажу, никакой не 96-й год. 94-й год, Чеченская война. Вот где было начало, когда основные медиа российские, которые либо контролировались государством, либо были аффилированы с государством, с администрацией того же Бориса Николаевича Ельцина, поддержали силовой метод, поддержали бомбардировки Чечни, да, антиконституционные абсолютно, поддержали действия армии на территории Российской Федерации, несмотря на мятеж провинции. И с этого момента редакционная политика многих медиа была заточена по приказу администрации. Вот тут точно было давление административное и на НТВ, и в 1995 году на нас. Я помню, что я ездил в Чечню во время переговоров Грачева с Дудаевым. И я знаю, как даже от нашей маленькой радиостанции хотели, чтобы Грачев был, а Дудаева не было. Да? И вот тогда те медиа, которые тогда сдались, не просто сами говорили, да, это правильно, а которых заставляли показывать одну сторону и не показывать другую во время этого мятежа, это был мятеж, конечно, вот тогда они потеряли свое право называться теми чисто химическими журналистами, профессиональными, которые было. Мы поддерживаем свое государство в несправедливой войне против своего народа. Вот все. Не потому, что вы считаете правильным, а потому, что административный ресурс. Вот где история началась. А отнюдь не в 96-м году. В 96-м году травоядная история. А там была плотоядная, с моей точки зрения. И, конечно, были журналисты, которые говорили, да, правильно, их надо бомбить, и они имели на это право, в смысле, как журналисты. Но когда им говорили, как говорить, когда им запрещали посылать группы в Чечню, вот это другая история. Поэтому на самом деле свободная пресса в том смысле, когда говорить, что не хочу, просуществовала до 1993 года. Скажите, а в чем заключалось вот это давление? Это угрозы, там, скажем, угрозы увольнением? Угрозы, нет, угроза увольнения, тогда был такой хаос, и столько было рабочих мест, что не страшно, нет, просто это были угрозы финансирования, прекращение финансирования, прежде всего, госмедиа. И, естественно, поскольку тогда, в это революционное время, многие ведущие журналисты имели личные отношения с ведущими политиками, по дружбе, слушай, ты понимаешь, помоги Борису Николаевичу, ты же понимаешь, да, может неправильно, но в общем правильно.
Это история соблазнения, а не угроз. И не обязательно материальными благами. Ну, помоги как товарищу. Обращение к журналисту. Ну, не говорите 2 месяца, ну, не публикуйте 3 месяца, ну, не говорите об эксцессах, да, но помоги нам быстро решить этот кровав. И многие на это шли. И, повторю, это история соблазнения, причем не деньгами, а дружбой. Не владельцев, а целых коллективов. Через это проходить очень болезненно, на самом Ну, я деле. так понимаю, были препятствия какие-то в смысле попадания на фронт. Но это позже, все-таки позже. Это уже там 96-й год, вот когда перед Советским миром, это позже. Ну, к Чечне тогда немножко откатимся назад. А с другой стороны, многие журналисты, которые поддерживали Ельцина, во время войны как раз перешли в оппозицию к нему. Ну, это тоже, знаете, это такой... на самом деле журналист – это существо сложное. Как главный редактор могу сказать, что я их ненавижу. Они известны, что они выкинут в следующий момент, потому что это люди профессионально с высоким чувством собственного «я». Да? И они политически меняются, эстетически меняются, этически меняются и переходят в оппозицию к тому, что вчера еще им казалось правильным. Это такая тонкокожая профессия. Чувство того, что тебя обманули, накололи, развели, тобой воспользовались, зная, что ты журналист. Эти чувства очень болезненно воспринимались, и да, такие люди тоже уходили. Ну, не в оппозицию, в критику. В критику, все-таки оппозиция – это понятие политическое. В оппонировании правительству. Были там такие, да, были из-за Чеченской войны, это верно. А как вы относились к войне? Ну, смотрите, повторяю, мы маленькая станция, мы относились так же, как к нам относились, потому что, как известно, еще в 91 году, уже 22 августа, уже когда нас отключили в последний, в 3-й раз, уже одновременно с этим Ельцин, или вернее статс-секретарь Бурбулис, критиковал «Эхо Москвы» за то, что он описывает арест ГКЧПистов в объективистских тонах. Объективистских тонах. Ну а в каких тонах еще? И когда, я думаю, что у нас проблемы начались с освещения осетино-ингушского конфликта, это 92-й у нас, да, и мы, в общем, нас не любили. Нас не любили, поэтому мы никогда не чувствовали себя брошенными или обманутыми. И мы всегда говорим, нас не должны любить, а что это они нас должны любить? Если они нас любят, что-то ты не то делаешь. То есть мы не были разочарованы. И мы рассматривали действия власти, ну, с точки зрения общественного блага, да, вот это нам кажется, что это хорошо, а вот это плохо. И неважно его фамилия Ельцин, Зюганов, Путин, Медведев, Обама, Трамп, неважно. Нам кажется, что такой подход правильный. Вот то, что с точки зрения страны, как нам кажется, правильно или неправильно, так мы освещали, а фамилия не имеет значения. Ну как вам тогда казалось? Как вы относились к ситуации с Чечней? Но мы считали, что это ошибка. Мы считали, что это ошибка, большинство моих журналистов, скажем так, но при этом освещать нужно с двух сторон. И вот это восприятие и наше, и НТВшное тогда, оно воспринималось в Кремле очень нехорошо. У меня были там друзья в Кремле, Шахрай, например, Сергей, и постоянно там за бутылкой минеральной воды, скажем, да, хотя, повторяю, я не был главным редактором, мне высказывалось Ф. Да, и мне пыталось помощники президента, там, тот же Георгий Саттаров или Юрий Батурин, пытались мне объяснить. Я это тогда воспринимал как вербовку, вот, хоть и маленькая, но влиятельная медиа, да, которая слушает в том числе все посольства в Москве. Но, грубо говоря, поскольку я был на равных, и мне от них ничего не надо было, а им от меня было надо, я чувствовал себя свободным. Естественно, приходя на радиостанцию, я журналистам говорил, что вот история такая, на что говорили, ну да пусть приходят, мы им дадим эфир. Вот вся история. Пусть приходят, мы им дадим эфир. Абсолютно отстраненная вещь. Но при этом там каждая позиция правительства, каждое решение президента того или иного, да, она должна подвергаться скепсису. Это была наша установка тогда, с 90, я бы сказал, 3-го года, даже, может, со 2-го. Значит, все должно подвергаться скепсису. Любое действие власти
наносит ущерб части наших радиослушателей. Поднимают тарифы, наносят ущерб, пускают тарифы, наносят ущерб, да? Поэтому мы должны действовать в интересах слушателей и выражать скепсис. И вот это с тех пор и осталось, собственно. Мы выражали скепсис. Это не нравилось. А как тележурналисты освещали войну? Ну, НТВ освещала войну очень злобно. Я считаю, что это было первое столкновение молодой компании, а нам только-только, с той реальной действительностью, которая казалась розовой, потому что президент-то наш, демократический, либеральный, значит, журналистский. И действительно, Борис Николаевич на журналистов никогда не спускал собак, и в этом смысле наш, да, и вдруг вот такие решения. И это была болезненная реакция, на мой взгляд, болезненная, односторонняя, но имели на это право. Но тогда, даже когда украли, издевались над нашими журналистами, чеченские сепаратисты, когда их надо было, Лену Масюк, выкупать, и когда и Борис Березовский, ему отдельно за это спасибо, участвовал, и, конечно, сам Владимир Гусинский, Олег Добродеев ездил в Чечню вынимать Лену Масюк, выкупать, тем не менее редакционная политика не изменилась. Это очень важно понимать, что несмотря на личный ущерб компании со стороны чеченских сепаратистов, а они были чеченские сепаратисты, безусловно, все равно компания освещала благожелательно, с пониманием эту войну, которую квалифицировал как национально-освободительную. Мы были чуть центрее, эхо. А сейчас, вот спустя много лет, как вы воспринимаете эту войну? Были ли какие-то альтернативы этому? Нет, ну, конечно, всегда в истории есть альтернативы, но сейчас понимаешь, что Россия должна была пройти через этот кусок гражданской войны, была гражданская война, гражданами одного государства. Вот. Другое дело, что велась эта война методами Великой Отечественной, или афганской, точнее, скажу я, но велась генералами-афганцами. И как умели, так и воевали. И очень много эксцессов, очень много эксцессов. И поэтому, когда я критикую Кадырова, и моя станция критикует то, что делает Кадыров, но мы все-таки помним, что он дитя войны, той, которую против него развязала Москва. Вот это делает картинку более объемной, заставляет нас думать. Вообще профессия журналиста все-таки думающая профессия. Память нельзя терять. Ничего не началось сегодня, и ничего сегодня не закончится в информационном потоке. Как говорит мой сын, папа, ничто не фотография, все кино. И это правильно, все кино. Все движется, все изменяется каждую секунду. Расскажите, пожалуйста, я знаю, что уже несколько раз рассказывали эту историю с вашим расстрелом. Ну, слушайте, часто я к этому легко про это рассказывать. История была такая. Мы, значит, делегация Государственной Думы во главе с Явлинским, Сергеем Юшенковым и Сергеем Адамовичем Ковалевым прилетела в Грозный освобождать захваченных в плен танкистов, которые накануне захватил Дудаев. Договариваться. Идея была в том, что Явлинский, Юшенков и Ковалев, они станут заложниками вместо танкистов, останутся туда. И должна была быть встреча с Дудаевым, и вдруг она не состоялась, потому что Дудаев уехал на встречу с министром обороны Российской Федерации на переговоры с Грачевым. И мы застряли в этом Белом доме. И потом, значит, приходит Явлинский и говорит, офицеры отказываются возвращаться. Мы журналисты, я журналист. Я говорю, а можно с ними встретиться? Он говорит, ну, пойди попробуй договориться. Я пошел, я обаятельный. Договорился с охраной, меня пустили, значит, стоит там 18 офицеров Федеральной службы контрразведки, заросшие грязно, видно, что вынули из ямы. Да? И, значит, бубнят, что мы не поедем. У меня магнитофон такой здоровый, 3 килограмма. Я говорю, вы знаете, сейчас в Государственной Думе вас ждут ваши матери, это правда было, они ждали в кабинете у Сергея Юшенкова, тогда председателя комиссии по обороне Государственной Думы. Я говорю, знаете, вы должны тогда мне вот сказать, что вы не поедете, чтобы дал им прослушать. Прямо на микрофон. Ну, начальник охраны Дудаевской, такой здоровый, знаете, как из фильмов об Осмача, с бородой. Говорит, пошли. Сразу не дал ничего. Мы выходим. В смысле, коридор, двор. Стоят бойцы чеченские, потому что мы во дворце Дудаева. Он говорит, к стене.
Я один, вот так. Ну, это зима была, правда, был декабрь, куртка. Я иду к стене, смотрю, там выщебленки от пуль, там всё. Понятно, что за стена. Начинаю поворачиваться, он говорит, не поворачиваться. И дальше я слышу за своей спиной там лязг, чего-то передергивается. Ну, я не человек не военный, что они там передергивают? Ну, наверное, это было там несколько секунд или минута, а мне казалось, что вечность. Потом ха-ха-ха-ха-ха-ха, а дальше я не помню. Дальше мне рассказали, что я абсолютно белый вернулся в комнату, где были журналисты. То есть я не помню, как это было. Но они имитировали расстрел, конечно, для меня, ну, напугать. Но я даже не понял, что они. Тогда я не понял, что происходит. То есть я как бы потом понял. Такая простая, я думаю, обычная для них история. Но не для меня. А физиологически вы как-то помните это состояние? Да. Ну, что-то пронеслось там? Ну, пронеслось. Да, не помню. Я помню историю, но я ее глазами наблюдателя помню. Но вы поняли, что это конец, да? Потому что... Ну, я даже не думал вообще, у меня не было времени на это. Жизнь не промелькнула перед глазами. Не верю теперь в то, что перед расстрелом жизнь мелькает перед глазами. Но я точно верил, что сейчас карантин, и это все, что я помню. Ну, карантин, ну что, ты ничего не можешь делать, что мне тогда? Бежать куда-то, там, плакать. Ну, что? Я не успел ни побежать, ни заплакать. То есть вы поняли, что вот мне сейчас 43, и вот это конец. Да. А вот эти солдаты были, это были российские солдаты без опознавательных знаков? Это была охрана Дудаева. Это был вообще дворец Я Дудаева. имею в виду Мы тех, кого вы спасать приехали. Нет, это были нанятые офицеры для этой операции из Федеральной службы контрразведки Степашинской, после чего он подал в отставку. Это были нанятые и, собственно говоря, захваченные при штурме Грозного. И половина-то с нами улетела. В конечном итоге половина, по-моему, 9 человек или 12 человек, сейчас не помню, они с нами летели, нам предоставил самолет тогда президент Ингушетии Руслан Аушев. Мы сели в этот самолет, ну, прежде всего, конечно, депутаты и несколько журналистов, которые там с ними были. И половину мы привезли вот в Госдуму, отдали матерям, просто матерям отдали. Хотя контрразведка от Юшенкова требовала в аэродроме отдать им, уже встречавшая. Я сейчас как помню, он сказал, по машинам мы сели. Причем сели так, депутат и пленный депутат, это в Москве уже, и чтобы не отбили. И вот они так, этих 9 депутатов, везли вот так вот кавалькадой, мы ехали, ну и журналисты расселись с мигалкой Юшенковской, как председателя комитета, и так пролетели до охотного ряда. И там просто их завели, и Сергей отдал их из рук в руки. Да, ну вот Гриша Явлинский, Григорий Явлинский, Юшенков и Сергей Адамович Ковалев – это были главные люди, которые разговаривали и добились этого. Половина осталась, я не знаю, что с ними. Володь, давай поправим, пожалуйста. Чуть-чуть вот здесь просто нос опусти, чтобы поменьше было. Получу, да. Ну да, ну там высоко волосы. Я могу замереть. Нет, все прекрасно. А Степашин, по-моему, как раз ушел после Буденновска. Степашин ушел после Буденновска, но первое его было, это вот ФСКшные ребята. А вы Буденновск освещали как-то? Ну, мы освещали, более того, наш корреспондент Илюша Птицын такой, была такая трагикомическая история, он присутствовал при разговоре как корреспондент Черномырдина с Басаевым. Вот это Шамиль Басаев, ты меня слышишь, он сидел под столом, он маленький, там стояли камеры, а Илья залез, и микрофон, значит, из-под стола так Черномырдину пихал. И, значит, там была история, что когда Черномырдин договорился, что полетит самолет с переговорщиками, значит, он встал из-за стола и пошел во внутренние коридоры, и Илюша побежал за ним. И Черномырдин дает указание, ты готовишь самолет, обеспечиваешь охрану. Илья говорит, а я? Он говорит, и ты. И ушел. И дальше Илья мне звонит и говорит, ой, меня берут в Буденновск. И все, и он отключился. Какого черта? Какой Буденновск? Ну, то есть мы все это передавали, а его погрузили в самолет, Илью, вместе с охраной, со всеми. Что Черномырдин сказал, и ты. Все же слышали? Вот. И он прилетел, мы освещали очень подробно всю эту историю, и там наш вот Илья был, и вот. Да, ну, конечно, освещали.
Ну, давайте тогда, может быть, пару слов про Хасавюртовские соглашения. Насколько вы считаете, окончание войны было обусловлено выборами? Слушайте, Владимир Владимирович Путин сейчас осуществляет Хасавюртовские соглашения. Понимаете, это была очень долгосрочная стратегия. Это переманить часть сепаратистов и сделать их лоялистами, чтобы их руками справиться с радикальной частью и с иностранными наемниками. Собственно, что Путин и сделал. Но начинал это Лебедь и начинал это Березовский. Это вот такое видение Чечни в составе России. Поэтому это, конечно, перед выборами, конечно, было важно, но на самом деле это была более долгая стратегия, просто изменение взгляда. Не война руками российской армии, российских спецслужб, а нахождение лоялистов, перекупка, соблазнение, объяснение, неважно. И Хасавюртский мир, собственно говоря, был таков, поэтому Путин абсолютно точно наследник Хасавюртского мира для меня. Поэтому и сейчас эта стратегия, вот она уже 22 года, она реализуется сейчас. Я абсолютно уверен, что и Березовский, и Ельцин бы это одобрили. Поэтому как политическую эту часть, ее надо рассматривать таким образом. И те, кто поддерживал Хасавюртский мир, должны поддерживать Путина, и те, кто поддерживает Путина, должны поддерживать Хасавюртский мир. Для меня это абсолютно очевидно. И это был, конечно, очень смелый прорыв, придуманный Березовским, безусловно, который убедил воинственного Бориса Николаевича и воинственного Александра Ивановича Лебедя идти на переговоры с сепаратистами. Потому что разговоры я с сепаратистами не разговариваю, а только их бомблю, это вот было с 93 по 96 год. Там. Другое дело, что и те радикалы не захотели, в результате мы имели 99 год, и здесь генералы не хотели, хотели победы абсолютной. Сложная история. Но тогда было очевидно для меня, что это долгосрочная стратегия. Я тогда, как раз в 96 году, на Хасавюртском мире-то с Березовским и познакомился. Я с ним познакомился, когда он занимался Хасавюртским миром. То есть я пошел брать у него интервью. Интервью он мне не дал, но прочитал длинную лекцию о отношениях с мятежными территориями. Мне показалось убедительным. А когда это получило еще одобрение Ельцина и штаба Ельцина, конечно, в целях сиюминутных, но все понимали, выборы пройдут, Чечня останется. И вот эта Чечня останется, вот это и был смысл Хасавюрта. А только не хайп, не пиар-акции, что приехали сепаратисты поклониться белому царю в Кремлевском дворце. Хотя некоторые хотели это сделать. Но, во всяком случае, те люди, с которыми я обсуждал, начиная с Игоря Малашенко, из штаба, естественно, и заканчивая Борисом Березовским, они точно понимали, что это правильный ход в деле умиротворения мятежа. И я к этому всегда относился серьезно и глубоко, а не только как к изображению картинки, что вот Ельцина все поцеловали ботинок мятежники. А вы считаете, это долгосрочная стратегия или это все на глиняных ногах, такой нарыв, который все равно лопнет? Ну, долгосрочная ли стратегия у Великобритании и Ирландии? Понимаете, я разговаривал с лордом Джадом, который был переговорщиком по Ирландии, тайным переговорщиком британского правительства. Он говорит, это навсегда. Но всегда нужно прибегать к тому, чтобы не было стрельбы, потому что трупы не вернешь. Да? То есть остановить стрельбу, а дальше не важно. И вот, собственно говоря, эта стратегия, она и работает. Потом будут всплески, как опять в Ирландии, да, или как опять могут быть в Чечне. Будут группы заинтересованные, будет радикализация, но смысл в том, что местное население должно быть лоялистски куплено чем-то, не только деньгами, но и преференциями, возможностями там, и так далее, и так далее. Это абсолютно европейская стратегия, связанная с сепаратистами, я считаю, что это правильно. Расскажите, пожалуйста, про роль силовиков при принятии решения о начале войны. Сейчас часто пытаются реабилитировать Грачева. Раньше все его хаяли, что вот он сказал, мы одним десантным батальоном там за 2 недели. Так и было, такие фразы и были, и не надо реабилитировать в этом смысле Павла Сергеевича. Павел Сергеевич был генералом, настроенным на очень быстрый результат. Всегда. И его видение было таким, и видение многих окружающих Ельцина людей, которые не увидели угрозы и опасности вот в этом чеченском мятеже, было в том, что можно справиться одним батальоном
за 2 ночи. Это просто, ну, они тогда так видели. Да? Это просто были не только генералы, если мы посмотрим стенограммы всех советов там при президенте Ельцине, там, где видно, что там возражал-то только один человек, министр юстиции, Калмыков его фамилия была, да, и он подал в отставку поэтому. Потому что, да мы сейчас, да ерунда какая-то. И, конечно, люди, воспитанные в советское время, не могли подумать, что какой-то субъект федерации может так долго и так упорно воевать с российской армией. Никто в Советском Союзе ничего подобного не было, они были не готовы. Поэтому это ошибка, но она понятна, она объяснима, во всяком случае. А что это? Непрофессионализм? Это не профессионализм, это новые условия. Люди попали в революционные условия, они не жили в революции раньше. Можно называть это не профессионализмом, можно сказать, что просто изменилось. Раньше дышали, там, я не знаю, углекислым газом, а сейчас серной кислотой. Просто не заметили, как вместо углекислого газа пришла серная кислота, а мы все действуем, как в углекислом газе. Это просто другие правила, другая ситуация, другие расклады. И никогда не сталкивались с мятежом внутри. Слушайте, последние басмачи были там в 30-м году. Значит, поколение выросшее, да, оно воевало где? Грачев – это афганские генералы, да, вот враги, вот они же не граждане Советского Союза или Российской Федерации. Их можно бомбить, их можно подавлять, да, можно разрушать кишлаки, можно расстреливать заложников. Ну, так они умели. А это граждане России. Да? А это еще чеченцы, которые были выселены в 1944-м, у которых травма до сих пор. Да? То есть, нас не учили, что они были выселены. Павла Сергеевича Грачева в учебниках о выселении чеченцев школьных по истории ничего не было. Так же, как и о реабилитации, которая только-только прошла, на самом деле, не в 1957 году, а только-только. В 1957 году им разрешили вернуться, а историческая реабилитация о репрессированных народах – это 1992 год. То есть в голове у генералов не было истории народа, с которым ты воюешь. Кавказскую войну не изучали, кто такой Шамиль не знали, как воевал Кавказ в школьных учебниках этого не было, просто не было опыта. Поэтому ошибки объяснимы. И такое незнание приводит к трагедиям. Ну, для политиков это правда. Но это правда. А вы Дудаева не видели лично во время этой поездки? В этой поездке нет. В этой поездке нет. А потом? Потом встречались пару раз. Ну, он к тому времени, знаете, вот то, что я слышал по рассказам о генерале Дудаеве, генерале Советского Союза Дудаеве, и вожде Ичкерии Дудаеве, два разных, то есть у меня картинка не совпала. Он производил впечатление задерганного, злого, измученного, загнанного в угорь хорька. В конце. Вот, я готовился встречаться с генералом советской армии, которых я знал много, да, но люди с определенным воспитанием, правильно, не, это уже к тому времени было не так. А почему вы встречались? Ну, я хотел интервью, я его не получил. Почему журналисты встречаются? Дяденька, дай интервью. Не получилось интервью? Угу, понятно. А можно мы тогда перенесемся во второй президентский срок? И тут, я не знаю, больше от вас хочется, видимо, каких-то ваших личных комментариев и рассуждений как наблюдателя всего, что происходило, потому что все, никто не называет вещи своими именами. Почему? Я называю. Ну вот на вас вся надежда. Ну, попробуем. Ельцин пошел на второй срок, было сформировано правительство, да, снова с Черномырдиным. Первая его инкарнация как бы развалилась, где был еще Потанин, да? Да. И позвали, наконец, в Кремль Немцова. И вот где-то с весны 1997 года появилось вот это вот новое правительство так называемых молодых реформаторов, которое в результате уперлось в Связинвест. Да, я думаю, что Связинвест сломала хребет Ельциновской России, имею в виду развитие Ельциновской России. И, конечно, в этом смысле Владимир Владимирович порождение Связинвеста. Безусловно. Расскажите, пожалуйста, что это за история со Связинвестом? Ну, она очень простая, на самом деле она банальная. Было принято решение о
приватизации крупной телекоммуникационной, ну, в том числе крупной телекоммуникационной компании государственной, потому что она была в долгах, как в шелках, никакая и не сякая. Значит, людям, которые этим занимались, в том числе Владимиру Гусинскому, было понятно, что связь – это будущее. Вообще, да, что IT, тем более, да, это же все связанные вещи были. Собственно говоря, вот было принято решение об этой приватизации, и была договоренность между разными промышленными группами о том, кто что приватизирует через залоговый аукцион, через то. Господин Потанин получает пост первого вице-премьера, и это была плюс залоговый аукцион, это была его как бы цена, Гусинскому была обещана частота, и он ее получил для телевидения уже официально, да, и был обещан Связинвест. Но затем внутри правительства в результате дискуссии было решение провести первый честный, как они говорили, аукцион. То есть были пересмотрены соглашения, были пересмотрены договоренности о том, что те, кто уже получил что-то, не участвуют. Был допущен Потанин. Собственно говоря, значит, Владимир Гусинский и его, как это сказать тогда, соратники по Связинвесту, группа «Альфа», никакого Березовского там не было. Господин Березовский не участвовал в приватизации Связинвеста, не имел доли, это все мифы, не имел доли, есть документы. Эта группа «Альфа» участвовала, ну, естественно, с привлечением иностранного капитала, испанская телефоника, если мне не изменяет память. Потанин привлек Сороса, который потом сказал, что это наихудшая сделка в течение всей моей жизни. Собственно, возникло две группы. Значит, организатор аукциона, глава Росимущества Альфред Кох, который проводил аукцион, значит, потом ушел на работу к Потанину, случайно, потом, правда, да. Значит, группа Гусинского была уверена, что группа Потанина поэтому знала цифры, которые они заложили в конверте, что это был нечестный аукцион. Ну и дальше понеслось. Чубайс и Немцов встали на сторону Коха и, соответственно, Потанина. Господин Юмашев встал на сторону Гусинского. То есть это был удар по политическому руководству, чтобы было понятно. Ну и все, и дальше были применены против нечестного аукциона, были применены медийные ресурсы господина Гусинского. Были вскрыты невнятные контракты членов правительства, о которых сегодня замечательно говорит Навальный о подобных контрактах, когда это сделал НТВ. И в результате Борис Николаевич отправил в отставку людей. Но это сломало ельциновское единство после выборов. То есть те, кто поддерживал Ельцина, эту команду, которая дала Ельцину 50, там не помню сколько процентов голосов, 53, 56, да, вот она развалилась на этой части. И это было начало конца вот этой конструкции. Я считаю, что эта история привела Владимира Владимировича к власти. А за что был обещан Связинвест Гусинскому? Я думаю, что за позицию НТВ в 1996 году. Уж не за чеченскую позицию, не за позицию по чеченскому числе. Но, тем не менее, я напомню, что Гусинский согласился на аукцион. А история была ровно в том, что его цифры, которые он дал, да, стали известны противной стороне, которая чуть повысила цену. То есть тайна аукциона не была соблюдена. Мало того, что правила аукциона не были соблюдены, был допущен первый вице-премьер, бывший, который уже получил свои в залоговых аукционах свои. Но помимо этого, и до сих пор, я недавно разговаривал с Владимиром, до сих пор он уверен, что цифры посредством Альфреда Коха стали известны господину Потанину. И поэтому его конверт содержал там, что называется, плюс 1 копейка. Нечестный аукцион. Ну, с позиции Чубайса правительство, наоборот, как бы настаивало на честном аукционе и говорило, что вот раньше у нас были там междусобойчики, а вот начиная с этого момента междусобойчики мы прекращаем, кто больше заплатит, того и тапки. Да, только он должен быть честный, чтобы люди могли платить, не зная, сколько конкуренты предложат. А когда ваш сотрудник Анатолий Борисович
потом оказывается в одной компании вместе, тот, который отвечал за аукцион вместе с одним из игроков, выглядит это, я думаю, что в какой-нибудь бы Америке они бы оба сели очень быстро. Но это мы не Америка, мы даже не Дикий Запад. Вот, в этой истории. А что остается, говорит Чубайсу? Его прямая ответственность политическая за то, что он сломал команду Бориса Ельцина. По близорукости или по нежеланию ссориться с ближайшими сотрудниками. Да. Он ко мне подсылал Бориса Немцова по этому поводу. Меня Немцов позвал к себе в кабинет, в Белый дом, первый вице-премьер. Мы сели в задней комнате, говорю: Борь, что надо? Он говорит: у меня к тебе просьба от одного человека, которого ты знаешь. Я ему говорю: а ты не хочешь перейти коридор? А напротив был кабинет Чубайса, тоже первый. Перейти коридор и присоединиться к этому человеку. Что ты как посыльный выглядишь, как мальчишка на посылках? Ну, невместно тебе и мне, да, вторить. Что ты хочешь? Ну вот, ты знаешь, вы ведете себя агрессивно. Я говорю: а вы, белые зайчики, ведете себя пассивно, конечно. Да. А почему вы ведете себя агрессивно? Я не знаю, это их видение. На самом деле, я как раз, когда начался скандал, я столкнулся в Думе с Анатолием Борисовичем Чубайсом. Столкнулся, я пошел на работу, я как журналист работал, да, а он пришел туда как первый вице, по-моему. Я говорю: Толя, а не придете сегодня к нам, вот по связи инвест, скандал уже идет. Он говорит: тебя уволят. Я говорю: кто? Гусинский. Я говорю: а ты что, пресс-секретарь Гусинского, что ли, уже? Я говорю: я тебя зову прийти в эфир, потому что у нас есть одна позиция была, у нас Гусинский, по-моему, был в эфире. Да, Гусинский был в эфире. Теперь зову другую позицию. Приди, скажи. Нет, я к тебе не приду. Я говорю: ну, не приходи, я позвал тебя. К тебе Кох придет сегодня. Я говорю: хорошо, ко мне придет. И пришел Кох. И тогда уже в ярости звонил Гусинский. Я говорю: Владимир Александрович, вы, конечно, извините, вы были? Были. Пришел Кох, две позиции. Наш слушатель будет решать, кто прав. Извините, ради бога. Ну, хорошо. А еще не был главным редактором тоже. Ну, хорошо. Ну, и все, вся история. Мы здесь тоже соблюдали, хотя для нас было очевидно, да, это было очевидно для всех на самом деле, что этот аукцион был, если хотели начать с химически честного и чистого, его надо было делать как химически честный и чистый. Да? Если вы так не сделали, ну, не сделали. Ваши риски. То есть вы легко идете на какие-то вот столкновения, да? Не, я ругаюсь все время, конечно, я ругаюсь. А чего мне? Не, о чем мне бояться? Вот куда меня уволят? Ну, увольте меня. Ну, куда вы меня уволите? Расскажите. Я что, профессионально не прав? Я профессионально прав. Все. Я действую как профессионал. Вам это может не нравиться. Ну, не нравится. Ну бывает. Ну, то есть вот этот образ Немцова и Чубайса как таких борцов с олигархией вы считаете надуманным? Слушайте, их взаимоотношения с другими группами олигархов, скажем так, были более хорошими, скажем, мягко, включая Бориса, да, с тем же Потаниным, который просто даже жил у него на даче, так называемые Лужки. Ну, слушайте, это дружба, или там с Фридманами, с Альфой, да, у Бориса Немцова. Они вышли из одного, понимаете, вышли из этой революции. Одни пошли в политику, другие пошли в бизнес. Они сохранили личные отношения. Но если вы объявляете честный аукцион, вы личные отношения-то засуньте в задний карман джинсов, если можно. И даже если нет корысти, предположим. Ну, вы видите, а что кончилось-то со Связинвестом? Как? Его забрало обратно государство. Потому что господин Потанин абсолютно в телекоммуникациях ничего не понимал, господина Сороса не допускали, ну и все. И для чего это все было сделано? Ну, вся история. А расскажите, пожалуйста, про дело писателей. Ну, что дело писать? Вот это то, что я говорю, была вскрыта, и никто не опроверг. История о том, что от господина Потанина, через фирмы господина Потанина, не других игроков, которые не участвовали в этом, да, большой по тем временам, большой аванс получили вице-премьеры правительства России, которые отвечали за приватизацию. Это можно расценивать как взятка, это можно не расценивать как взятка, но они получили аванс за ненаписанную книгу. Когда книга оказалась брошюрка, вот такая брошюрка. Господин Кох,
господин Чубайс, господин Немцов, да, от одного из игроков, участвующих в закрытом аукционе. Это называется как? За ненаписанную книгу. Причем хитрым путем, ну, если это честно, ну, запланет, через какие-то швейцарские конторы, десятки тысяч долларов. Ну, все, оказались документы в руках нашего коллеги Александра Минкина. Он их опубликовал в «Новой газете», потом пришел на «Эхо Москвы», и с этого понеслось. Показал эти документы. Документы никто не опроверг. Более того, документы подтвердили. То есть, с чем пришел, то подтвердилось. Ничего не было фальсифицировано. Ну, ребята, это же ваши риски. То есть Доренко на Первом канале, который потрясал вот этими там стопочкой бумажек. Доренко я тогда не помню. Я вот помню Минкина, да, и у нас в эфире, я помню Минкина, и, ну, сначала в «Новой газете», а потом у нас в эфире. Честно, Доренко не помню. В этот момент точно не помню. А это не имело значения, потому что кому надо, те слушали «Эхо». Я имею в виду истеблишмент. И это, конечно, был первый коррупционный скандал. Навальному до этого было далеко. Причем доказанный документами. Еще раз повторю, ни один документ не был опровергнут. Объясняли, что это на благотворительные цели, что большой запрос, та-та-та-та-та. Но почему от участника тендера? Почему не от обычного издательства, если большой запрос? Любое издательство за книгу, написанную Чубайсом, Немцовым и Кохом, зубами вгрызлось бы. Но нет, господин Потанин. Тут очень много интересных деталей. А какую позицию занимал Кремль по этому поводу? Никакую. Нейтральную. В Кремле шла борьба. Насколько я понимаю, Валентин Юмашев советовал отменить результаты аукциона. В конечном итоге Борис Николаевич с ним не согласился. Аукцион не был отменен, но люди были отправлены в отставку. Те, которые не из-за аукциона, а из-за коррупционного скандала. Вот я знаю, это я по себе знаю, по своим разговорам, что Борис Николаевич вот к этим вещам относился плохо. Вот сказать, знаете как, презрительно, да, брезговал, брезговал. Вот люди, которые берут деньги за службу у меня, это что, Алексей? Это как? То есть вот этой истории, я думаю, я не знаю, тут я точно по этой истории не знаю, меня не было, но я думаю, что по этой истории у него по отношению к людям, которым он доверял, естественно, он им доверял, у него возникла вот нотка брезгливости. Ну, продались, да, ну, нехорошо, вот он любил говорить, нехорошо. Вот это вот я всегда помню, когда его что-то сильно раздражало, он себя держал, Борис Николаевич, у нас было несколько эпизодов с ним, так смотрел тяжело, говорил, нехорошо. Я думаю, это было нехорошо. Но аукцион не отменил результат. И до этого момента Ельцин рассматривал Немцова как потенциального преемника. Ну, мне трудно сказать, но он, очевидно, поскольку у него не было сына, он, очевидно, Грачева, он мне однажды сказал, что вы там Пашу не трогайте, он мне как сын. Это было как раз вот 95-й год, в январе где-то. Я думаю, что он Немцова рассматривал такой, как сын-заместитель, да, серьезная история. Очень нежно к нему относился. И я думаю, что и здесь он к нему нежно относится, нашкодивший сын для него. Это, как мне кажется, было. Он при мне его пытался женить на шведской принцессе. Я был тогда в Стокгольме. Он говорил, Виктория, иди сюда. Да, Борис, ну ты же, да? Виктория, я посадись рядом. Боже мой. Ну, неважно. Это была абсолютно отцовская история. Абсолютно, вот поверьте. Это так я своему сыну могу сказать. Вот. И он к нему продолжал до конца очень нежно относиться, но политически он понимал, что это нехорошо. Ошибка. Он не думал, что это взятки Бориса, он думал, что это глупость Бориса, я уверен. Но если ты кандидат в президенты, ты не можешь быть глуп и разведен. Да? Меня попросили тут тебе сказать. Давай перейдем коридор. Ну, то есть эта история крест на Немцове поставила? Она, может быть, как раз начала ставить крест, я бы сказал так. Потому что понятно, что когда Борис Николаевич был избран, то в 90, это уже 6-7 год, да, он уже думал, что это его последний срок, он уже начинал думать о том, кто продолжит его дело. И, собственно, Связь Инвест, конечно, в престолонаследии сыграл роль, конечно.
Может быть, не решающую. Я думаю, что это была первая трещина, если честно. А расскажите, к чему в результате привело это противостояние НТВ и власти? Ну, после этого, естественно, начались всякие истории. Они начались раньше, потому что все-таки НТВ, вне зависимости от поддержки Ельцина на выборах, оно в остальных вопросах вело достаточно критичную кампанию по отношению к власти вообще. Вне зависимости. Еще вспомним 94-й год, Чеченская война, 5-й год правительства Черномырдина, каждый год что-нибудь было. И это было неизбежно. Не было бы связи инвеста, было бы что-нибудь другое. НТВ уже, на мой взгляд, позиционировала себя как реально независимая мощная компания, как власть. И в этой связи очень интересно наблюдать изменения с Владимиром Гусинским, которые произошли. Потому что, конечно, когда он делал медиа, потому что мы единственное медиа, которое он купил, а не которое он сделал. Мы были пасынками всю жизнь. Да? Все остальные любимые дети, ты их зачал, ты их создал, а это вот, для красоты еще, да? И поэтому всегда были, как сказать, автокефальны в холдинге, автокефальны абсолютно. Поэтому я никогда не ходил на собрания главных редакторов, меня всегда звали отдельно. Во-первых, я громко разговариваю, это раздражает джентльменов в костюмах и в галстуках, там типа Киселева, Добродеева, просто раздражает. Вот. И мнение мое тоже. А во-вторых, мне не интересно это все, вы там как-то вырабатываете что-то общее, а мне это... Мы автокефальные. Вот. И я заметил, поскольку я наблюдал со стороны, да, там, за Володей, за Гусинским, с которым мы сейчас задружились, и мы дружим, потому что легко дружить, когда твой босс, и когда он тебе платит деньги. А ты, когда он в изгнании или в тюрьме, вот попробуй сходить, мы продолжаем дружить. Я понял, что именно Связинвест сыграл очень сильную роль для него в жизни, потому что он начинает в этот момент пересматривать свою роль как инвестора и владельца. Он начинает постепенно отказываться от других активов. Он отделяет банк, он отделяет другие интересы. Только медиа. Только медиа, потому что, когда ты владеешь медиа, у тебя другие активы, да, создается конфликт интересов. Тебе звонит твой партнер по металлургии или по банковскому делу, или почему-то и говорит, твое НТВ там, или твое Эхо Москвы, как же так, мы партнер. И он понял, что и он начал просто уходить в медиа. И это получалось профессиональные медиа. А раз ты профессионально уходишь в медиа, раз медиа – это не твой инструмент для достижения плюсов в банковском деле или в металлургии, да, или в бензозаправочных колонках, а чисто медиа, у тебя же нет интереса в бизнесе. У тебя интерес только в медиа. Не инструмент, а сама суть. Вот где случился перелом. И он начинает вот от этой идеи инструмента, а только вот как бизнес, да. И самое главное, я помню, он просто проел мне плешь, мне это совсем не интересно было, когда он последний раз, когда он так радовался, так что вот никто не мог от него живым уйти, это когда мы запустили первый частный спутник. Первый частный спутник запустил Медиамост, американский, с американской или канадской, не помню сейчас, базы. И несколько месяцев с ним нельзя было говорить, ты видел спутник, ты видел, как это? И начинает параметры. Я говорю, Володя, мне это неинтересно совсем. Эти твои спутники, тут у нас, значит, Кириенко с кризисом, тут у нас, соответственно, новое правительство, тут у нас болеет Ельцин, я занимаюсь вот этим. Знаешь, свой спутник частный в Советском Союзе. Вот, понимаете, да? И мы шли так на всех парах, 98-й, 99-й год, на всех парах шли к созданию империи. Действительно, империи внутри империи, медийной. И главное было вот не инструментализация, да, медиа, а это вот бизнес, как дело, как бизнес, как вот Мердок такой. Мердок, я хочу быть Мердоком. Вот таким вот Мердоком хочу быть. Вот моя империя должна быть. Вот. Это началось со Связинвест. Инструмент уже не интересен. Уже самодостаточная медиа, как бизнес, как IT-технологии, спутники, частный спутник. До сих пор помню, у меня волосы дымом встают. Он про это рассказывал. И вот туда двигалось, вот туда, затем... И он уже тогда решил, что он совсем, его медиа-империя должна быть независима от власти. Вот если раньше договаривались, да, там, часть элит. Мы, медиа-империя, мы не можем ее не критиковать, да, потому что это жизнь медиа. Поэтому go, и все. И я знаю, что в последние, там, вот история с Югославией, например,
Это же шизофрения была внутри холдинга. Один из руководителей холдинга, Олег Добродеев, считал, что мы должны поддержать Сербию, а другой руководитель холдинга, Киселев, считал, что все наоборот. И канал, значит, был очень профессиональным. Значит, информационная часть, за которую отвечал Добродеев, значит, она там была, скажем, просербская, а комментарийная часть, где Евгений Киселев, да, и его, она, значит, была прозападная, скажем. И это происходило, Гусинский сидел так и смотрел, как хорошо, посмотри, какое хорошее, мы все здесь видим, Леша, посмотри, у нас развалится все, неважно, все хорошо. То есть вот выходили на это, выходили на такое медиа в западном смысле. Произошло. А что за человек Гусинский? Что за человек Гусинский? Знаете, какой у него кличка внутри? Худрук, художественный руководитель. Что еще придумает наш худрук? Значит, он чрезвычайно впечатлительный, он не жестокий, на нем нет, вот даже в том тяжелом бизнесе сначала, где там бензоколонки были, на нем нет крови, никто не может ничего, в всяком случае, найти и предъявить ему. Он очень увлекающийся, и он очень креативный. Это вот просто с ним разговаривать про будущее, не про сегодня, а про завтра, это одно удовольствие. И он очень френдли. Очень френдли. Но очень резкий, невыдержанный, не сдержанный. Это может быть плюс или минус. И он бизнесмен. Он не журналист, конечно. Бизнесмен. Рейтинги, рубли, места, премии телевизионные, вот это вот сколько было, сколько стало. Вот этим я ему говорю, ты всегда мне Путин напоминаешь, очки, голы, секунды. Невозможно так мерить, это гуманитарная область. Нет, ты не понимаешь, вы были на 7-м месте, теперь вы на 5-м месте, все, выпьем по этому. Вот худрук. Одно слово худрук. Ну и началось вот это поливание, разгром, как бы, да? Давайте, да. Ребят, по времени. Сколько у нас? А который час сейчас? Сейчас у нас 12 ровно. Мне надо ехать. У меня в 12:30 встреча.